Всем привет, друзья! Ну вот закончились новогодние праздники, и вот мы разбираем нашу новогоднюю елочку. Вот посмотрите, что от нее осталось. Все иголки мы обтрясли, она еще утром стояла вся в иголочках, но вот видите, игрушки уже сняли. Вот кот нам помогает, участвует. Он начал первый разбирать нашу елочку потихонечку, обтрясая веточки, дергая. В общем, половину елки обтряс кот. Вот посмотрите, какая она огромная. Она, конечно, была красавица. Кто не видел, посмотрите ролик, какая она была огромная, 3,5 метра. Красавица, украшенная, вот все, что от нее осталось. И вот сейчас займусь декорированием камина. Он, видите, пока новогодний, но сейчас займусь декором. Он будет немножечко попроще, но, думаю, получится тоже красиво. Вот так выглядит мой камин без украшений. На месте, где стояла елка, мы поставили белое кресло. Это кресло для котов. Вот здесь такие панно новогодние с ангелочками. Я их пока оставлю. И хочу украсить камин какими-нибудь элементами декора, ну, в белом цвете. Вот этот вот фонарь, который все новогодние праздники был. В топке я его оставлю. И вот собрала все, что было в доме белого цвета, ну немножечко разбавлю черным, вот черный фонарик, черная рамочка. Фикс прайс купила вот такую корзинку или ящик, вот такой. Немножечко новогоднего декора я оставлю, вот такую елочку, саночки. Гирлянду я положу в топку камина, ну в качестве огня. И вот таким декором сейчас украшу камин и покажу вам, что получилось. Ну вот, украшение камина готово. Вот посмотрите, как получилось. Думаю, что получилось неплохо. Все светленькое, белое. Вот посмотрите, обычные рамки для фотографий, вазочки, вот такие вот фонарики. Вот такая маленькая декоративная клетка. Ну вот, как я уже говорила, немножечко зимнего новогоднего настроения я оставила. Вот такие милые саночки и подсвечник в виде елочки. И вот топку я украсила вот такими вот фонариками, свечи внутри горят. Вот такой фонарь и гирлянда новогодняя. Также гирлянду я оставила для украшения окна. Вот сейчас я выключу свет и покажу, как смотрится в вечернем освещении камин. И вот тут у меня и лампа попадает в обзор. Вот посмотрите, как получается вечером. Очень красиво светится камин, очень красиво светится окно. Может быть, даже я вообще гирлянду снимать не буду. Я здесь висела в Новый год такая разноцветная гирлянда. Я поменяла ее на такую гирлянду теплого желтого цвета. Ну вот так вот. Вот посмотрите, как гостиная, кусочек гостиной смотрится вечером. Очень красиво получилось. Конечно, камин — это украшение дома, это уют для дома. И, друзья, если кто первый раз на канале, камин я этот сделала своими руками, так что можете зайти в предыдущие ролики, я оставлю ссылку в описании, посмотрите, как я его изготавливала. Ничего сложного, камин получается достаточно бюджетный, так что, друзья, смотрите ролики. Ну, кому понравилось, подписывайтесь на канал, ставьте лайк, и до новых встреч у меня в гостях. Всем пока!